Какая-то псина. Снимаю. Снимай меня полностью. Полностью снимай. Ломай меня полностью. О, вот где дрова, ё-моё. Подожди. Готово. Готово. Итак, ремонт велосипеда ночью. Уеби по велосипеду. Оп, есть. Чик. Чик. Блин, чувак, я не знаю, конечно, но мне кажется, она уже никуда не денется. А ну, упрись. Она даже не шатается, понял? А, то есть я должен сработать как мягкое дерево. Комары кусают. Это так, ну вот так, как бейсбольный бит разваливается. Есть. Гача. Достаточно, не увлекайся, это же велосипед. Ну этот болт закинь туда. Пыльник. Все взяли? Пыльник. Ай, кусают. А болт где? Сумочка. Тогда пыльник не надо. Ебать, а что там? Они что-то налетели. Помнишь Индиана Джонс, когда тёлка в пещере пролазила? И там тут что-то. Точно. Что-то было такое. Уезжаем. Что там, Юр? Здесь кто-то есть. Я никогда не видел этой могилы. Откуда она взялась? Отметь в битэмапе. Что это? А что это там в кустах?